Добрый день, уважаемые коллеги. Я рада снова встретиться с вами буквально за несколько дней до Нового года. И погода, я смотрю, по приветствиям наших пользователей, самая разная. В Москве у нас, конечно, снега почти нет, но мы надеемся, что все-таки чуть позже он появится. Сегодня мы с вами перед Новым годом встречаемся последний раз. А ближайший срок семинара, который можно будет провести, тема весьма такая будет уже известная, тема о том, как пережить праздники и восстановить свое рабочее настроение и состояние, мы бы хотели пригласить вас на вебинар 9 января, в то же время, это вроде бы как рабочий день, если вы, конечно, не возражаете. Ответьте, пожалуйста, слышите ли вы меня, хорошо ли вы меня слышите и согласны ли вы поговорить об этой интересной теме 9 января. Слышимость хорошая, а вот насчет 9 января, да или нет? Как вы сами считаете? Традиция. Ну что ж, тогда мы после праздничную программу выбираем. Фон это, сейчас я немножко перемещу, вот так вот получше. И чуть-чуть вот так. Я думаю, что если... так, вот. Валерий говорит, что все в порядке. Так, ну что ж, давайте, раз мы примерно определились, если какие-то будут возражения насчет 9 числа, вы еще до конца вебинара можете высказаться. А сейчас мы с вами поговорим о такой простой теме, как храп, за которым скрывается крайне неприятное, пока еще не совсем понятное состояние, это ночное апноэ. Апноэ переводится на нормальный человеческий язык как отсутствие дыхания. Очень часто матери, которые имеют новорожденного ребенка, встают каждую ночь послушать, дышит ли он или нет, и боятся апноэ, вот такого вот обструктивного апноэ, что означает прекращение дыхания ребенка в данном случае за счет спазма бронхов при расслаблении длинных мышечных волокон, о которых я вам уже говорила. На самом деле такой угрозы практически не существует. Иногда это бывает где-то 5% приблизительно детей, родившихся с перинатальной энцефалопатией, то есть родовой травмой, то есть это апноэ центрального происхождения, когда не столько дыхательные пути участвуют в формировании этого самого ночной остановки дыхания, сколько незрелость дыхательного центра. Но это очень большая редкость. Поэтому о ночном апное детей раннего возраста мы с вами говорить не будем. А будем говорить о проблемах, которые беспокоят взрослых, то есть тех самых вещах, которые сегодня заявлены как тема сегодняшнего вебинара. Вообще большинством наших, скажем так, взрослых, особенно мужчин, ничего серьезного такого не происходит, если он храпит. Ну, подумаешь, это храп всего лишь звук, который, если уйти в анатомию, отражает вибрацию мягких тканей глотки. Ничего страшного, ни один мужчина в этом не видит. Причем храпят и мужчины, и женщины, но мужчины храпят чаще. И никак не подозревая совершенно, что за этим такое неприятно, конечно, для собеседника, спящего рядом, звука храпа, вибрирующего, иногда прямо невероятно доходящего до нескольких децибел и возникающего в основном, когда храпун лежит на спине, скрывается, в общем-то, реальная такая опасность, которая... Мы сейчас забыли нажать на кнопочку. Прошу прощения, Валерия, о том, что мы забыли включить кнопочку записи, но тем не менее вспомнили. Вот, так вот, за каким-то вибрирующим звуком, который
обычно никого не пугает, скрывается довольно серьезная опасность, которая, по данным Всемирной организации здравоохранения, способна уменьшить жизнь человека, длительность жизни человека по цифрам данных ВОЗ даже на 15-20 лет. Почему это происходит? Я вам сейчас попытаюсь объяснить. Ну, во-первых, неприятно спать рядом с человеком, который храпит. Партнер, как правило, не то что уснуть, возмущенно, вот как вы видите на картинке, сидит рядом и пытается изобрести какие-нибудь средства для себя лично или разбудить своего партнера для того, чтобы храп прекратился. Во время нормального сна, когда человек не храпит, то кто храпит, засыпает первым. Это точно написал Валерий. Действительно, у человека, который засыпает, мышцы сна, во время сна, мышцы языка и мягкого неба находятся в тонусе и поддерживают верхние дыхательные пути открытыми. Это так называемая возрастная норма, которая соблюдается обычно людьми, которые не имеют никаких вредных привычек, не курят, стараются не употреблять спиртные напитки и другие вещества, которые влияют на непосредственно мускулатуру верхних дыхательных путей. Но тем не менее, если с возрастом взглянуть на носоглотку и ротоглотку такого человека, который склонен к будущему пока к храпу, то можно увидеть следующие черты. Во-первых, это люди с излишками веса. Люди, часто употребляющие пиво, которое напрямую сказывается на тонусе мускулатуры дыхательных путей. И, наконец, люди с короткой шеей, у которых есть все непосредственно, скажем так, предрасположенности, когда прохождение воздуха блокируется частично и раздается храп, то есть посторонний шум. Обычно это бывают люди с короткой широкой шеей, и во время храпа дыхательный просвет сужается, и появляется при вдохе очень, да и при выдохе дополнительный дыхательный шум, который мы и ценим. Расцениваем как храпление, и при вдохе расслабленная часть глотки начинает вибрировать, создавая шум, который мы называем храпом. Вообще, храп – это, конечно, неприятная бытовая подробность, но кроме обычных бытовых неудобств, обычно за этой проблемой стоит проблема медицинская. Так всегда и бывает. Если просвет гортани и глотки во время сна сильно сужается, и мышцы, которые должны ее поддерживать, тонизировать, ослабляются, то верхние дыхательные пути могут оказаться полностью заблокированными. И в этот период как раз возникает тот самый эпизод остановки дыхания во сне или обструктивной апноэ сна, как говорят врачи, который с определенной симптоматикой, вот это вот сочетание храпа с ночным апноэ считается, в общем-то, даже синдромом, то есть обязательным набором симптомов, которые либо уже беспокоят храпящего мужчину, либо, если прислушаться, они постепенно с годами, когда еще больше тонус мышц падает, становятся эти эпизоды все чаще и тяжелее. И остановка дыхания во сне становится синдромом настоящего обструктивного апноэ или сонного апноэ. Если разбудить такого храпуна, не имеющего при себе остановки дыхания человека, то, естественно, вы добьетесь восстановления акта дыхания. По статистике, к сожалению, каждый пятый человек в возрасте старше 30 лет постоянно храпит во сне. Предрасполагают к этому, естественно, не только возраст, но и положение человека в постели, то есть человек, лежащий на спине, храпит чаще, чем на боку, а к 65 годам храп отмечается больше, чем у половины населения. Около 10% супружеских пар указывают
на храп как на основную причину проблем семейной жизни, ведущие в конечном итоге к разводу. Представляете себе развод по причине храпа, если бы они могли сказать об этом, ну, например, то, что у нас называется в ЗАГСе. Это вызывает улыбку, но на самом деле за этим может стоять довольно глубокая личная трагедия. Громкость храпа может достигать до 80 дБ, то есть шум, который производит храпун, в 1,5 раза практически лишь в 1,5 раза меньше, чем громкость реактивного самолета. И спать рядом с таким человеком практически невозможно. У женщин, чьи супруги храпят, постепенно нарастает вот такое неприятное ощущение, кроме невроза, который существует сразу же почти, то и прогрессирует снижение слуха от такой вот силы 80 дБ. Представляете себе, это как если бы около вас каждый раз работали колонки мощного музыкального воспроизводящего центра. Каждый 10-й человек, который страдает храпом, страдает и синдромом обструктивного апноэ во время сна, то есть имеет способность задохнуться. И каждый 3-й и до 30% всех смертей внезапных, беспричинных, как кажется врачам, связаны именно с этим синдромом апноэ во время сна, то есть остановки дыхания. Риск попасть в автокатастрофу у таких людей в 4-6 раз выше, чем у автолюбителей, не страдающих такой патологией, потому что, как правило, доказано, что человек не только сидящий рядом или спящий рядом с храпуном или делающий такие попытки, но и сам человек, который страдает храпом, не высыпается за ночь. Вы узнаете, почему буквально через несколько секунд. Но вопрос нас сразу же, естественно, тут же напрашивается и тут же появляется ответ. Раз тонус дыхательных мышц резко ослаблен, то центральная нервная система получает и весь организм крайне мало кислорода, поэтому человек встает разбитым, не выспавшимся, в плохом настроении, может заснуть элементарно за рулем. А ночной апноэ увеличивает риск развития таких тяжелых сердечно-сосудистых заболеваний, связанных с кислородной недостаточностью в центральной нервной системе. Инсульт встречается у таких пациентов в 3 раза чаще, а ишемическая болезнь сердца вплоть до инфаркта в 4 раза чаще. Поэтому эта проблема не только звуковая, но и глубоко медицинская. В чем же лежат основные причины формирования, прежде всего, храпа и обструктивного апноэ во время сна? Это прежде всего аномалии строения носа и носоглотки. Часто встречаются различные виды искривления ночной перегородки, перегородки носа, о чем мы уже с вами говорили, заболевания придаточных пазух носа, которые не дают нормально работать дыхательному аппарату верхних дыхательных путей, затрудненное носовое дыхание, хронический ринит, различные полипы, аденоиды, гипертрофированные небные миндалины вследствие хронического тензилита, это уже взрослая проблема, избыточный вес, когда индекс массы получается выше 33, и потребление алкоголя, особенно в вечерние часы. В последнее время это стало почти нормой, даже в самолете. И, наконец, употребление снотворных препаратов, которые блокируют как центральный аппарат дыхания, так и расслабляют мышцы все, в том числе и дыхательные, что приводит, естественно, к тому, что возникает провисание тонуса и уменьшение тонуса дыхательного аппарата, формируется ишемическая пауза, и человек может даже задохнуться. Ну, а у женщин храп чаще всего появляется в более пожилом возрасте. Хотя, что говорить, когда мы говорим пожилой? Пожилой у женщин это считается та дама, у которой наступила уже менопауза. Меняется гормональный фон,
снижается тонус гладкой мускулатуры носоглотки. И все это связано прежде всего не только с мускулатурой, но и с нарушением иннервации гладкой мускулатуры дыхательных путей, которые имеют кольцевидное продольное направление, о котором мы с вами говорили. Не всегда, конечно, храп ведет к остановке ночного дыхания. Но сам по себе феномен храпа не опасен, но он, к сожалению, является лишь симптомом, сигналом, пусковым механизмом таких тяжелых заболеваний, которые часто формируются у людей, храпящих во сне. Храп может вызывать различные патологические феномены, постоянные очаги и сухость слизистых оболочек, инфицирование носоглотки, обострение очагов различных, непосредственно как в носоглотке, так и в бронхах. Лечить храп необходимо тогда, когда он становится очевидным и повторяется из ночи в ночь. То есть это не просто симптом, который неприятно по какому-то состоянию нервной системы у человека возник и исчез, и только меняет вашему партнеру. Но и появляются симптомы, которые являются логическим продолжением храпа и являются причиной непосредственно формирования у человека феномена ночного апноэ, то есть исчезновения способности равномерно, четко контролировать дыхание со стороны центральной нервной системы. Какие же это симптомы, которые должны насторожить нашего пациента или любого другого человека, который храпит, и заставить обратиться непосредственно к врачу или к нашей биорезонансной программе, которая, как вы увидите, вообще-то приносит больше пользы, нежели обычные медикаментозные средства или те средства, которые может предложить современная медицина. Итак, какие же симптомы проявления храпа, которые настораживают человека в отношении появления остановки дыхания во сне? Возможности еще пока, но не появления. Хотя уже некоторые эпизоды такого прерывистого дыхания во сне должны насторожить. Это прежде всего дневная сонливость, когда организм, прежде всего центральная нервная система, очень плохо отдыхают ночью и дают своему хозяину состояние разбитости, сонливости, плохого настроения. Люди с ожирением, естественно, составляют большую группу риска, которые из простого храпа, который доставляет их ближним, простого в кавычках, конечно, постепенно превращается в синдром ночного апноэ или остановки дыхания. Постепенно снижается память, внимание, поскольку очень мало кислорода поступает ко всем клеткам, не только центральной нервной системе, но и организма вообще. Головная боль в тот момент, когда человек только пробуждается и сохраняется несколько часов подряд. Вот это тоже очень важный синдром. И, наконец, усталость и утомляемость по утрам, то, что мы считаем синдромом хронической усталости дневной, все это несчастному храпуну достается в утренние часы. И такое впечатление, что вы не ложились спать и совершенно не отдохнули. Вот вы видите перед собой двух пациентов на картиночке, которые довольно находятся в таком возрасте, когда синдром храпа может превратиться в синдром ночной остановки дыхания. Им предложили какой способ решить. Это дополнительная маска, которая надевается на лицо и подает кислород, и не дает спадаться мышцам мягкого неба и полностью закрывать дыхательные пути. Поэтому сам аппарат, конечно, выглядит вроде бы так не очень тяжело, но спать в таком состоянии довольно сложно, потому что кроме ротовой полости нужно регулировать и носовые ходы, которые тоже участвуют в формировании вот этого неприятного синдрома практически
остановки дыхания. Есть или нет ночное апноэ или ночная остановка дыхания. Для этого достаточно прислушаться к дыханию спящего человека. Если на фоне дыхания, или то есть храпа в данном случае у нас получается, храпящий человек дышит храпом, возникает пауза или тишина, которая периодами сменяется резким всхлипыванием и последующим усилением храпа, это и есть ночная остановка дыхания или ночное апноэ. Синдром ночного апноэ или остановки дыхания во сне – наиболее тяжелое проявление нарушения дыхания во время сна, вплоть до полной остановки дыхания. И по сравнению с храпом, конечно, поэтому имеет более тяжелые последствия для нашего организма. Прежде всего, это гипоксия, то есть кислородная недостаточность, которая развивается в этой ситуации. Воздух перестает поступать в легкие, и во время остановки дыхания не осуществляется ни одного акта кислородообмена в легочной ткани. Содержание кислорода в крови снижается до предельного уровня. Когда храпящий человек начинает даже синеть, синеют губы, синеют прежде всего периферические отделы пальцев, это непосредственно ногти наши, то есть вот эти признаки ишемии, гипоксии нарастают прямо на глазах. И действительно возникают вот такие тяжелые ишемические осложнения, когда кислород в крови не попадает в мозг и не может дать даже команду человеческому мозгу непосредственно, пробуем поправить звук, непосредственно возникает ситуация опасного остановки функционирования нашего дыхательного центра. Если в это время человека не разбудить, то возникает клиническая смерть. Но до этого дела доходит редко, потому что все очень внимательно относятся к своему состоянию. И действительно получается так вот. С одной стороны, опасность существует, но у нас всегда есть возможность найти выход из положения. Ну, какие неприятности, которые храпун создает самому себе? Это прежде всего, конечно, нарушение или фрагментация сна. Важна не общая такая продолжительность сна. Конечно, это важно, спать не меньше 6-8 часов в сутки. Но очень много, практически то же самое возникает, если человек храпит, и несколько фаз, которые сна должны проходить для того, чтобы организм полностью восстановился. Это больше такая психиатрическая часть нашего обсуждения. Мы не будем погружаться в эти детали, но тем не менее есть такая вещь, как частое пробуждение. Мозг не успевает перезагружаться, как компьютер, так это часто бывает. Поэтому лучше всего испытывать не такие неприятности, и поэтому регулировать действительно сон с помощью нашей программы, особенно для тех людей, которые склонны к функционированию своего дыхательного аппарата в программе храпа. Или возникают даже, в принципе, такие эпизоды ночного апноэ. Каждый знает, что у него есть какие-то неполадки в носоглотке. И вот такие люди, даже если они редко храпят, но тем не менее имеют расшатанную вегетативную нервную систему, плохо засыпают, используют снотворные средства, должны непосредственно пользоваться нашей программой, которая необходима не только нервной системе, но и гормональной, потому что при нормальном функционировании ночного сна в организме за ночь выравнивается и приводится к норме не только уровень артериального давления, содержание кислорода в крови, вырабатывается динамика гормональной активности, которая контролирует периоды активного пробуждения и погружения в сон.
И таким образом значительно уменьшится количество людей, которые не только храпят, но и пользуются для того, чтобы уснуть, дополнительными стимулирующими средствами, вроде снотворных. Действительно, человек, который имеет большой вес, он предрасположен к 3 основным тяжелым заболеваниям. Это сахарный диабет, ожирение с атеросклерозом и тромбозом, то, что известно всем, и такой же риск возникновения не просто храпа, но и ночного апноэ, то есть пауз в ночном дыхании. Все его органы и ткани получают мало кислорода, и вот такие частые пробуждения во время сна, которые непосредственно характерные, не так ощущаются человеком, как это обычно бывает непосредственно, когда человека разбудить, потрясти за плечо. Но тем не менее, храп, он действительно ставит непосредственно сосудистый центр в голове и вообще всю вегетативную нервную систему, контролирующую функцию центральной нервной системы, симпатическую нервную систему. Действительно, в эти периоды возникают такие неприятные ощущения. Люди, которые храпят, просыпаются внезапно в это время, сами даже могут почувствовать. Появляются боли в сердце, неожиданное такое учащение сердечной деятельности. Ну, померить артериальное давление в этот период, конечно, невозможно, но люди, которые участвовали в коллективных исследованиях по поводу храпа, отмечают и этот период. Поэтому различные виды гипертонических изменений, аритмии со стороны сердца, все это создает у храпунов именно не просто угрозу возникновения остановки на доли секунд дыхания и вновь возобновляется эта деятельность. Тем не менее, вот такие эпизоды гипоксии с тяжелыми артериальными осложнениями чрезвычайно опасны в ночное время развитием инсульта и инфаркта. Поэтому помните об этом и постарайтесь объяснить это своим ближним или самому себе, если вы храпите во сне. Это об этом можно легко узнать, спросив партнера, который спит в одном помещении с вами. Продолжение существующих неприятностей, которые создает храп для человека, это повышение действительно артериального давления. Перекрытие дыхательных путей на уровне гортани и глотки создает эффект мехов. Так, меха – это такие, естественно, скажем так, участвующие в работе скорее уже исчезнувших механизмов нагнетания воздуха, то в область разряженного давления. В эту вакуумную ловушку попадает засасывающая кровь элементы, которые попадают с периферии в центр и перегружает сердце излишними объемами. Вот такое отрицательное давление, которое создается перекрыванием верхних дыхательных путей, очень характерный симптом. Встречается в 100% случаев, и действительно перегрузка сердца излишними объемами крови, как это бывает у человека храпящего в дневное время, это, как правило, не встречается, а именно во время сна, также представляет реальную угрозу для ночных храпунов. Действительно, кроме сердечно-сосудистой системы, гипоксии, страдают и периферические органы, которые являются придатками центральной нервной системы. Это прежде всего, конечно, орган зрения и орган слуха. Надо сказать, что вот здесь у нас отражено, изображено как раз такое немножко углубленное, такое пугающее изображение глаукомы, которое сопровождает повышение внутриглазного и внутрисосудистого давления, и очень часто характерно для пациентов с глаукомой, сочетающейся с храпом, возможно и снижение давления или повышение давления в улитке. И когда падает острота слуха, даже у людей, которые не достигли 50-летнего возраста. Поэтому вот такие вот осложнения со стороны анализаторов очень опасны и совсем ни к чему для того, чтобы заботиться о своем здоровье.
Многие из молодых людей, страдающих храпом, часто говорят, что вот у меня носоглотка здоровая, и откуда берется эта неприятная ситуация, особенно если во время сна возникают перерывы в дыхании. Это, конечно, следствие шейного остеохондроза. Сейчас и ноутбуки, и планшеты, никто не сидит ровно за столом, так как работали со старыми компьютерами, имевшими блоки памяти. Сейчас можно положить на любое, на колени, на подоконник аппарат и работать, не думая ни о чем. На самом деле возникает постепенно шейно-грудной остеохондроз, спастические боли в шее, которые называют иногда спастической кривошеей, и при постоянной неправильной посадке даже ребенка в школе, особенно у старшеклассников, при работе за компьютером, формируется особое предрасположение к сужению верхних дыхательных путей и формированию храпа. Известно, и мы уже об этом говорили, что при локализации очагов хронического воспаления непосредственно в носоглотке и верхних дыхательных путях возможно и усиливаться даже, появляются дополнительные симптомы, которые вначале выглядят как просто храп, а затем как ночные перерывы дыхания. И исследователи выявили, что ответственными паразитами за формирование храпа это прежде всего вирус Эпштейн-Бар, вирус папилломатоза и аденовирусы. Все три вируса относятся к группе медленных вирусов, то есть вирусов, постоянно склонных к персистированию в организме. Если не провести соответствующие программы, их не удастся изгнать из организма, и они склонны постоянно вызывать обострение носоглоточных и прочих локализаций хронической вирусной инфекции. Как правило, естественно, вирусы, никакого конфликта с паразитами других групп не возникает и поддерживают вот эту ассоциацию из трех вирусов, ответственных за храп, конечно, и такие хорошо известные паразиты класса бактерий, как стрептококки, и в последнее время, к сожалению, ассоциация паразитов, которые простейших, которые поддерживают воспалительный процесс в бронхолегочном аппарате. Это гистоплазма и в том числе и более простой вариант хламидия. Поэтому наши программы противохрапа всегда включают элементы борьбы с этими вирусами и общие противопаразитарные программы. Действительно, обструктивное ночное апноэ – это по-настоящему удушающий приступ. Он действительно вначале возникает в ночные часы, а при закреплении этого результата ослабления мышечного каркаса как в носоглотке, так и в верхних дыхательных путях появляется некая тенденция вообще, как только человек перемещается в горизонтальное положение, возникает перекрытие движению воздуха, и пациент испытывает типичное для апноэ приступ удушья. Отсюда у нас и появилась, кстати, в первом аппарате программа, которая переходит из аппарата в аппарат, это жалобы на затрудненное дыхание. Часто очень врачи обращаются непосредственно и к легким, и к заболеваниям сердца, и они правы, да, действительно, у человека когда-то храпел, имел предрасположенность к формированию обструктивного синдрома в верхних дыхательных путях и ночное апноэ. И на фоне этого сформировались заболевания хронические, неспецифические заболевания легких, поражение бронхов и, естественно, сердечно-сосудистой системы. Поэтому, как только возникает предрасположенность к расслаблению мышц рота и носоглотки, все эти клинические симптомы выходят на поверхность. Надо иметь в виду, что если вы понервничали перед тем, как лечь спать, то все эти симптомы могут появиться намного сильнее, внезапно и даже без ауры, то есть предупреждения, даже когда вы находитесь в вертикальном положении.
Менее распространенным видом апноэ, то есть ночной перерыв дыхания, является так называемый центральный механизм, о котором я уже говорила, когда упоминала детскую практику. В этом состоянии именно дыхательный центр головного мозга недостаточно стимулируется двигательными нейронами, которые контролируют вдох. Поэтому дыхательные пути в норме свободные, видимо, просвет, даже если проводилось специальное исследование, они не сужаются, но тем не менее акта дыхания нет. Этот вид апноэ называют чаще всего центральным апноэ и часто сопровождаются заболеваниями сердца и нервной системы. К сожалению, наш организм очень сложен, и, естественно, все эти процессы и заболевания закрепляются, симптомы создают ситуацию порочного круга, и очень сложно справиться с одним каким-то признаком, например, только с храпом, не налаживая работу сердечно-сосудистой или дыхательной системы. Что же делать в этой ситуации? Естественно, разорвать этот порочный круг можно только при условии того, что вы имеете такое желание, стремление, набрались терпения, потому что за один день исправить ситуацию не удается. И действительно человек готов к борьбе за свою собственную жизнь, потому что по-другому вопрос ставить очень трудно. Днем спит, утомляется, плохо работает, вечером пытается как-то наладить свой сон с помощью снотворных, а это очень опасная вещь, потому что именно снотворные угнетают дыхательный центр. Для того, чтобы ввести человеческий организм в состояние сна, он расслабляет и мускулатуры, что тоже также усиливает и храп, и ночное апноэ. Поэтому самим бороться с данной ситуацией лучше не пытаться этого делать. Поэтому, естественно, запомнить нужно что? Лучше перед сном прогуляться. Никак не назначать самим себе снотворные и пользоваться ими без всякого контроля. Далее помнить о том, что у вас в этой ситуации снотворные вызывают даже в молодом возрасте угнетение дыхательного центра. Такими же свойствами обладают и назначаемые очень часто сейчас препараты, которые можно купить в аптеке, даже и без всякого рецепта. Это антидепрессанты, которые также угнетают дыхательный центр, затрудняя процесс вдоха и выдоха. Естественными противниками нашей сегодняшней программы по борьбе с храпом и ночным апноэ является употребление и спиртных напитков, которые усиливают, естественно, режим храпа и ночного апноэ. Человек может даже не проснуться, потому что не слышит, и соседи по комнате также могут не слышать эти симптомы и неритмичного дыхания, которые потом можно было бы возродить, если вовремя разбудить соседа. Но, к сожалению, этого не происходит. Те же самые симптомы усиливаются, то есть ночное апноэ при применении обезболивающих средств. Здесь нужно очень часто обращаться к нашей программе, если человек вынужден по каким-либо причинам пользоваться снотворными или обезболивающими средствами. Тогда никаких рисков, связанных с борьбой по возникновению храпа и апноэ, не возникает. Мы предлагаем довольно простую программу для борьбы с вот этими довольно угрожающими и скрывающимися за простым словом храп явлениями. Вы видите перед собой первую программу, которая выполнена для базы аппаратов Дельта. Программа довольно длинная, вы видите, целый месяц занимает первый вводный даже блок. Если человек никогда не пробовал пользоваться подобными программами, то здесь тактика такая. Еженедельно, ежедневно вы выполняете блок программ, относящиеся к этому этапу.
Каждая программа выполняет свою собственную роль и снижает те риски, которые непосредственно стоят за формированием храпа и апноэ. После небольшого двухнедельного перерыва, опять же, естественно, здесь важно, положительное ли возникновение динамики этого процесса или нет, то вам придется повторить эту программу и снова через некоторое время сделать 2 или 3 таких блока. Только в том случае, когда вы уже полностью уверены в том, что действительно исчезла эта неприятная ситуация, вы можете действительно бросить выполнять эту программу. И, наконец, программа борьбы с храпом и ночным апноэ – это аппаратура, работающая на базе универсала. Здесь вы видите естественные программы, касающиеся и тех вирусов, о которых я уже вам говорила, вызывающие те самые очаги, неприятные очаги вирусной и бактериальной инфекции в носоглотке, мешающие акту дыхания и исчезновению храпа. Действительно, здесь есть и программы, нормализующие программу сна. Здесь они виднее, нежели в предыдущей программе. И непосредственно все центры, которые ответственны за формирование сна и поддержание мускулатуры носоглотки в тонизирующем, а не в расслабленном состоянии. Программа также встречается, построена из нескольких этапов. И действительно, общий курс здесь рассчитан даже по дням, потому что каждый 1,5 месяца с повторением цикла в течение нескольких. Сделайте небольшой перерыв, например, неделю, 1,5 недели, и вновь повторите этот блок. Так же, как в первом случае, мы рекомендуем людям с полным, так сказать, настроем к храпу выполнить этот блок несколько раз, 2-3 раза. Тогда действительно при дисциплинированном выполнении этой программы вы можете достигнуть искомого результата. А результат у нас с вами один, и в конце здесь он, как всегда, выложен в виде пожелания новогоднего. Примите наши новогодние и рождественские поздравления, желание видеть вас вновь в новом году здоровыми, не болеющими. И в рамках этой программы наша компания желает вам здорового сна с аппаратами Bionidis. Теперь я хотела бы выслушать ваши вопросы, если они есть. И, естественно, потом хотелось бы через некоторое время, чтобы кто-нибудь, попросим, может быть, Валерия, но это мы с ним еще обсудим, как можно было бы проследить динамику. Вот, действительно, помогают ли наши программы или нет. С тем, чтобы вы могли бы сами сообщить, поставить нас в известность об эффективности наших программ. Помогают ли они вам, вызывают ли они интерес, помогают ли в вашей работе, которая тоже, кстати, очень серьезная и очень важная, потому что действительно работа с нашими аппаратами, она по-настоящему приводит людей в ряде даже серьезных проблемах к выздоровлению. На сегодня, в общем-то, семинар заканчивается, поэтому я думаю, что я с вами могу проститься, поблагодарив вас за внимание, которое вы и в этот раз к нашей программе проявили. Ну и надеяться, что 9 числа мы с вами встретимся в указанное время в 12 часов. Вот, пожалуйста. Так, вернуть программу для универсала, пожалуйста. Сейчас я вам это сделаю. Пожалуйста. Да, и желаем, конечно, всем благополучия и семейного, здоровья. Так. Еще какие-нибудь вопросы есть у вас?
Обычно такая программа ставится, относящаяся к храпу, где-нибудь после обеда, ест часов 6-8, вот так вот примерно. Электроды, ну, мы пользуемся бесконтактным способом. Если ваш аппарат имеет естественные электроды, то они, естественно, закрепляются на запястьях. Ну что ж, очень хорошо, что наши программы уходят не в туне, а помогают. Поэтому я тоже благодарю вас за внимание. С наступающим Новым годом и Рождеством. Будьте молодыми и здоровыми. До свидания.